Так, братюники, всем здорово, я уже в Минске. Как вы знаете, я еду к дилеру для того, чтобы устранить проблемы заводские с автомобилем и проблемы приобретенные. А приобретенные — это страховой случай, тогда, когда я наехал на колесо. Значит, повторюсь, что из заводских проблем? Это упоры багажника и кнопка SOS. Ну, там блок этой кнопки. Я вот, честно говоря, не помню, что за прикол, вообще, как она называется. Это, ну, у нее есть какое-то название определенное. Вот. И, значит, то, что приобрела моя Шкодушка, это подкрылок, это брызговик с одной стороны. И что-то еще. Бампер. Бамперочек. Ну, естественно, все нюансы, которые возникли там в ходе эксплуатации, ну, в ходе, так сказать, ДТП. Может быть, там где-то что-то по подвесочке. Но в целом, конечно, автомобиль ведет себя адекватно. Стуков каких-то лишних не слышно, поэтому, ну, будем смотреть, что скажут. В общем, дилер пообещал, что он все сделает за сегодняшний день в течение 2-2,5, я думаю, самый большой 3 часов. И сегодня дома я уже буду радостно сидеть и попивать пивко и радоваться тому, что Шкода опять в строю. Ну, она и так была в строю, но она станет еще и лучше. В общем, вот так. Если что-то будет интересно, еще поснимаю. Поэтому будем на связи. Уже подъезжаем к дилеру. Вот, больше всего меня напрягает, ну, понятно, вот эти моменты с ДТП — это однозначно напряжение, но меня напрягает шум багажника. Ребята, вообще мозги текут, просто кажется, что машина не новая, а какая-то погремушечка. Знаешь, когда сын родился, ему был год, подарили ему погремушку, цун-цун-цун-цун-цун, вот, то же самое здесь, ужасно. В общем, ладно, подъезжаем. Братишки, чтобы вы понимали, вот время как бы 7 часов, а я еще здесь, даже 7:10, я думаю. Короче, приехал в 3:30, просто нужно было поменять подкрылок. Ну, я, конечно, понимаю, что Шкода, в принципе, это нормальная контора, но как? Они мне объясняют там траблы со страховой. Просто жесть. Так, ну вот, ребят, закончилась моя история. По времени около 8 часов. Все, тачка стоит, иду забираю и домой. Ну, завтра все уже расскажу вам, что как получилось по итогу. Ну, Шкодка, пока. И вот наступил следующий день, и сегодня я хочу рассказать, как я ремонтировался у дилера. Вы все помните прекрасно то видео, когда я наехал на колесо, просто от самосвала, такое огромное. Значит, как все было? Приезжаю к дилеру, они там, давай там мутить с этими документами, что-то там пыкать, мыкать. Короче, говорят, вам неправильно оформили страховку. Я говорю, что здесь неправильно? В общем, они там написали, что нужно заменить брызговик, а его реально менять не надо. Там еще что-то, еще что-то. Ну, самое главное, я говорю, вы подвеску мне проверите, ведь все-таки был удар. Нет. Я говорю, почему нет? Потому что не написал страховой. Я говорю, я говорил, что у меня автомобиль уводит в сторону. Был удар по колесу. Может, там, блядь, пол подвески ушло. Нет, мы ничего проверять не будем. Мы внешне, говорит, посмотрим, но на стенд и там фомкой ничего не будем проверять. Ну, короче, все. Мы там на этом фоне с ними слегка так поругались, но не сильно. Мы берем тачку в работу, будем заниматься. Это было примерно 4 часа дня. Значит, 5-6, нету машины, подхожу, говорю, ну что, когда? Еще мы пока даже не начали, мы пока разбираемся, потому что там у вас то целое, вам нужно отдельно поменять вот эту мелкую часть локера нельзя, нужно сразу весь локер. Ну и, короче, там какой-то ужас. Я говорю, так вы будете это делать? Да, будем, но мы сейчас согласовываем с кем-то, у вас страховая этого не написала, а это под замену. Короче, это ужас, билиберда и так далее. Я провел, просто, ребят, провел время до 7 часов вечера там. И в 7:30 я оттуда ушел, мне только отдали машину. Давайте покажу по итогу, что они сделали. Значит, что нужно было? Под замену, страховая написала под замену брызговик и
Там клипсы, по низу автомобиля ничего. Вот здесь, вот эту часть, обратите внимание, вот она, новый пластик, это все поставлено новое. Вот эта нижняя часть была отломана. Вот, где вы видите, заходит воздух. Она была отломана. Поменять ее отдельно нельзя, это цельная деталь. Вот, весь локер мне поменяли. Брызговик остался старый, только клипса, задняя клипса отвалилась. Поменяли заднюю клипсу. Еще давайте я вам покажу, что по заду. Была отломана вот эта задняя клипса. Задние тоже поменяли, 80 копеек, хотели с меня содрать. Я им говорю, ребят, ну вы, конечно, простите, но я ничего платить не буду. Я наехал и той стороной, по всей длине там, ну, будьте добры. Они говорят, все хорошо, Серый, мы все платим. Короче, вымучился, ну, добился полного ремонта, все сделали, подвеску не проверили, сход-развал не проверили. Это огромный минус. Все остальное большой плюс. И на завтра они мне присылают смс-ку: оцените нашу работу. Честно, хотелось оценить ее негативно, но так как все-таки они пошли мне навстречу, суббота, поменяли локер, хотя этого не было написано у страховой, ну, я им поставил 9. Ребят, спасибо на этом. И отдельно я хочу сказать спасибо товарищу Марату. Ну, реально, он классный чувак, он там долго все писал, он мне объяснял, не нервничал, я ему 10 вопросов, он мне 1, 2, ну, или, скажем, 10 ответов, но нормально, спокойно, все класс. Значит, смотрите, что касаемо теперь заводского брака. Упоры багажника под замену. И я, кстати, я думал, что они будут немножко другие. То есть они выглядят точно так же, как и старые. Я не знаю, где гарантия того, что они не будут скрипеть, типа непонятно. Но, скорее всего, они скрипеть не будут, потому что они сказали, что это каких-то из какой-то старой версии автомобиля, ну, типа предыдущие там или предыдущие там какого-нибудь года, непонятно. Ну, в общем, говорят, все класс. И знаете, что самое интересное? Мое удивление. Ведь я был немножко в шоке, уезжая от дилера, из-за того, что провел там много времени. Я забыл, что у меня весь багажник скрипит. И, короче, что? Я еду и слышу сзади. Я думаю, все поменяли, все сделали, а скрипы остались. То есть, вроде как боролись с этими скрипами багажника, все должно было пройти, но нет. Проблема была не в них. И в них тоже, но и не в них еще раз. Реальные скрипы. Где я нашел эту жесть? Давайте я вам покажу. Конечно, будет не совсем хорошо видно, потому что стоит детское кресло, но вы все равно это увидите. Здесь вот, откидываем сиденье, пододвигаем детское кресло, откидываем сиденье, ребят, вот, лайфхак. У жены взял прокладку, засовываем сюда, ну ладно, шучу, это на самом деле маска для лица. Засовываем сюда, вот кронштейн, скорее всего сиденье елозит здесь, и все прошло. И больше никаких скрипов здесь нет. В общем, вот так элементарно я поборол эту проблему. Конечно, кучу скрипов осталось в торпеде, и за это нужно заплатить деньги отдельно. Я сниму, возможно, еще один видеоролик, где приеду к пацанам, они достанут, там проклеят. Я надеюсь, это будет недорого. Это были негативно-позитивные моменты нашей миленькой, любименькой Шкода Rapid, да? Но теперь у меня есть одна прикольная штука, поместилась в кармане. Взял ребят в аренду. Вот. ET555. Это толщинометр. И он нам сейчас покажет реальную толщину лакокрасочного покрытия у Шкода Rapid. Ну и давай, наверное, начнем вот с этой части автомобиля. И потихоньку по кругу вернемся сюда же. Поехали. Работает он очень просто. Представляем. 122. 117. 181. Пока мы в норме. 161. 136. Из этого делаем вывод, что с ЛКП у Шкода Rapid, ну, берем средние показатели. 130, 150 примерно. Это в нормах, в допусках. Ставим еще раз сюда. 124. Здесь еще нужно 110 правильно ставить. Я, видимо, поставил на ребро, поэтому показало, что 180. Давай, в 5 точках 117. 498. Это 498. Ну-ка, давай-ка еще раз проверим. 33. Что-то
Что, такой-то глюк или что? 139. Что это значит? Это значит, что дверь разбита полностью или типа что это за прикол? 135. Может, надо держать? Угу. Ну, 139. 137. 137. 155. Пойдет. Давай по самому низу пройдемся. 158. 125. 131. Ну вот этот, конечно, момент вот здесь, я, видимо, неправильно пользовался, да, и он просто был, ну, такой безумный. Я когда увидел там эту цифру там в 1000, так я был в шоке, короче. Тоже пробегаемся в 5 местах. 125. 133. 151 по низу. 161. Давай по крылу. 157. Ну, видишь, по низу покрашен гораздо толще. 134. 129. 140. 139. 135. 150 капот. 125. И вот, кстати, очень интересно, да, мы сейчас прекрасно понимаем, что капот у нас средняя ЛКП 114, ну, пускай где-то 120 микрон. Давай 91. 106, ну где-то 110 микрон. Давай посмотрим, вот здесь у меня наклеена пленка, давай посмотрим, сколько покажет через пленку. 88. Я боюсь, что-то с прибором. Либо я ставлю неправильно. 73. Пацаны, я, конечно, крайне был удивлен, когда толщиномер на пленке показывал 42 микрона. Ну, то есть я прекрасно понимаю, что размер пленки, размер ЛКП, ну, должно быть как минимум в 2 раза больше, чем есть просто на ЛКП. Кто знает, объясните, пожалуйста, в комментариях, почему так. Вот как такое может быть? 94 микрона. Ведь как минимум 93. Хорошо, а рядом? 105. Почему показывает через пленку меньше? 86 микрон. Так смотри, микрон это что? Ну, это меньше миллиметра, сантиметра там. Именно металл? Толщину, да, от начала краски до металла. Ну, так это ж не краска. Ну, Так а какая разница? Смотри, просто для теста показываю тебе. Погрешность прибора плюс-минус 5%. 115. Что за дичь, блядь? Ну, может, оно отсвечивает по-другому. Ну, этот же ультразвук, я не знаю, он же должен проходить определенно. Короче, какой-то ультразвук, блядь, полный здесь. В общем, ладно. 76. 135. По краю. Девятку не видишь? 129. Почему? Ты часто говоришь просто 9,5. 124. 125. Ну, похоже, что Rapid в родной краске. Новый, 155. Да? Новый Rapid. 162. Вот видишь, самое интересное, да, что мне очень нравится по низу Rapid 150 микрон плюс. Ну, короче, от 130 до 160. По верху, естественно, это гораздо меньше. 130, 120. 120. А по низу 160. Да, молодцы. Решение очень правильное, потому что, ну, естественно, снизу очень много реагентов. Ну, давай посмотрим. Главное, чтоб крыша была не врезанная. Автоподбор, бля, от серого. 130. 130. Так, ну, короче,
пушка-гонка в идеале, вся в родной краске. Ну и хорошо. Не, потому что реально, ребят, даже новые автомобили нужно проверять. И проверять не так, как я проверяю через год владения, а проверять перед покупкой. Потому что очень часто автомобили, купленные у официального дилера, бывают битые. Крылья, двери там и так далее. Пока их везут, пока их свозят, слаживают. Они, ну понятно, что там тотал это не будет, но битые они вполне себе. 138. 126. Так, крышка багажника в родном окрасе. Ну и давай, очень интересный момент. Это посмотреть, что здесь находится внутри. Ну, не то, что находится внутри, мы все прекрасно знаем. Сколько микрон по внутрянке. Смотрим. 161 по низу. 41. Это пленка. А, это пленка. Вонючая это попленка. 160. Я удивился, короче, когда... Да, у меня здесь, ребят, проклеена пленка. И в пленке показывает гораздо меньше, чем на самом металле. Я просто был в шоке. Думаю, нахер мне такой прибор, который на металле показывает 160, а рядом показывает 100... Непонятно сколько. 129. 150. Ребят, ну вот, пожалуйста, 150 по внутрянке. Давай посмотрим здесь. 165. Здесь, давай посмотрим вот здесь. Ну, интересно много. 170 микрон. Для меня это вообще какое-то удивление. 173. Откуда? У всех автомобилей внутрянка прям вообще минимальная. 30-40 микрон. Никто особо ее не прокрашивает. Что с рапидом, непонятно. 160. На пленку. Понятно. На пленку не ставим. 160. Даже 166. 140. Вот, казалось бы. Ставлю ровно 175. Вот, стараюсь, ну, максимально такую более-менее поверхность правильную выбрать. 137. Ребят, меня это очень удивило. Они молодцы. А на самой двери? Внутри. А, давай посмотрим на самой двери. Внутри. 182. 185. Просто какое-то безумие. Во-первых, давайте подведем теперь итог. Значит, в автомобиль я не знаю, как это объяснить, но, скорее всего, покрытие грунтами разное. Снизу он покрыт больше, чем сверху. Либо катафорез, либо еще что-то. Ну, бля, не знаю, смотрите там где-то в интернете, но по ЛКП могу сказать, что я очень удивлен. Средний показатель это 130-150, внутрянка, средний показатель это 150-160. Короче, для меня это, конечно, большое удивление. Ну, дай бог, это поспособствует тому, чтобы автомобиль проездил долго-долго-долго и не сгнил. На этом давайте заканчивать будем нашу рубрику. Всем большое спасибо, что смотрите нас, ставите лайки. Ребят, скоро рубль. Помогите добиться рубля. Всем спасибо и до скорых встреч. Goodbye.